Девочки, всем привет! Вы на канале Таро Клуб Марго. Прошу прощения за немножко еще простуженный голос, еще не выздоровела до конца. Поэтому расклад сегодня короткий, просто чтобы выйти к вам. Давайте стучит, гремит, сделаем сегодня. Так, стучит. Какая-то подвешенная ситуация. С чем она связана? Ну, как минимум с вашим будущим, с перспективами на будущее, да, с исполнением желаний. То есть, смотрите, что-то не исполняется, что-то не получается, что-то не двигается, что-то зависло. Что гремит? Планы, девочки, планы, которые не переходят в действие. И все это касается короля Пентаклей. То есть мужчины, которого вы хотели бы видеть своим стабильным мужчиной, либо который и есть ваш стабильный, но планы, вот связанные с ним, они, ну, только-то и остаются планами. Дверь откроет. Ну, какое-то новое начало. Какое-то новое решение, твердое, четкое решение, да, без какой-либо двойственности. С чем связано будет решение? Решение здесь нормальное, человеческое, да, свойственное каждой женщине. Хочу стабильных отношений, не хочу чего-то периодического, цикличного, чего-то непостоянного. То есть хочу вот стабильности, хочу и все тут вот. Хочу шанс на стабильность. Хочу новое, чтобы, если эти же отношения, то чтобы они, чтобы был новый виток в отношениях, да, чтобы все было по-новому, по-человечески. Дальше. Так, дверь откроет, сердце успокоит. Девочки, здесь прорыв, здесь выход из прошлого. Вот из зависшей ситуации, вот, да, из-за этой. Зависли вы в прошлом. Здесь выход. Давайте еще вот. Все-таки вот стучит, да. Что еще? Ситуация дошла до кризиса. И кроме тоски, депрессии, она ничего не дает, эта ситуация. Вот такая вот, какая она есть, зависшая. Гремит, да, ситуация связана с королем Пентаклей, с которым только одни планы. Ну, детское инфантильное поведение в отношениях со стороны вашего вот этого товарища. Вы ждете от него проявлений как от короля Пентаклей, то есть как от человека стабильного, от человека, который умеет брать на себя ответственность за отношения, за женщину, которая рядом с ним, за деток, быть может, да. Ну, не находите вы в этом короле ничего из того, что хотели бы найти. Дверь откроет, да, шанс в этот все-таки. Ну, смотрите, здесь много было движений с вашей стороны, то есть много действий, много движений, много энергии влито, да, в человека было. Но, тем не менее, вот от всего вот этого только 4 кубков, то есть уныние, апатия, тоска. Не получилось. И что, с чем ваше сердце успокоится все-таки еще раз? Крушение прошлого, девочки. Отдаляйтесь на расстояние от того, в кого вливали кучу энергии, да, который жил на вашей энергии, который ей пользовался, ел ее, пил ее. Все, здесь на расстоянии. Ну, ой, извиняюсь. Так, давайте ближайшее будущее. Ну, до конца месяца, я не знаю. Давайте до конца месяца посмотрим. Хотя здесь уже чуть-чуть совсем осталось.
Так, ну, те, кто расклад будут смотреть не завтра, послезавтра, да, а в любое другое время, для тех, ну, давайте в течение 2 недель какие-то будут события. А какие события, девочки? Ну, принимайте себя, вот и все. Возвращайтесь к себе, принимайте себя. Желания, да только свои желания вы хотите исполнять, больше ничьи. Как вернетесь к себе, девочки, тут очень возможно, прям вот скоро-скоро-скоро новое знакомство. То есть даже в течение этих 2 недель кто-то из вас действительно познакомится с кем-то. Тут хорошие шансы. Король Пентаклей, император, королева Пентаклей. То есть, смотрите, все может закончиться вполне себе. Отшельник, да, и карта смерть. То есть перемены будут. То есть вы не будете больше в одиночестве, в гордом. Ну, может, и не в гордом. Да все, девочки, выход, победа. Выход, победа. Давайте так договоримся. Чтобы вот у тех, у кого появится новый мужчина, давайте, чтобы не было никаких недосказанностей. Давайте вы не будете себе допридумывать, дофантазировать, досоздавать этого мужчину. Смотрите на него, наблюдайте за ним, пытайтесь понять, чем живет, чем дышит. Давайте не будем его вот правда реально дорисовывать, не надо. Постарайтесь покопаться, да. Пусть это займет некоторое время. Чтобы вот потом не пришлось разочаровываться, девочки. Не очаровывайтесь сразу же, вот хотя бы, да, покопайтесь в человеке, подумайте. Еще раз, паш мечей, да, то есть это у нас шпион-надсмотрщик, да, то есть это надо понадзирать, понаблюдать, последить, пошпионить, да, вообще, чем дышит человек, что вообще у него там в душе, в голове. Если как следует поприсматривайтесь, да, это нелегко будет, конечно, понять другого там человека, с которым недавно познакомились. Да, еще не показывайте, если он вам очень нравится. Не надо ему в этом сообщать, девочки. Если все сделаете как надо, будет вам правосудие. Будет вам перспективы отношений с этим мужчиной. Опять же, да, не допускаем никакой двойственности. Для того, чтобы это новое начало получило развитие. То есть между вами должна быть ясность. А не просто планы, да, которые к действиям никогда не перейдут. Для того, чтобы у вас появился шанс все-таки действительно выйти из этого повешенного. Девочки, вот ваше ощущение самодостаточности, оно должно быть с вами. То есть не надо никому кидаться на шею, никому не надо показывать, как сильно он вам понравился, допустим, да, как вы на него залипли. Не надо его спрашивать, когда он придет, когда он позвонит, когда он напишет. Всегда должна быть какая-то легкая прохлада. Пусть мужчина вами заинтересуется больше, чем вы им. Не надо делать мужчину больше, чем вы есть сами. Выше себя, больше себя никого делать не надо. Тогда здесь есть все шансы. Я не говорю, что он послезавтра поведет вас в учреждение, в заведение, да, которое там из 4 букв. Я ЗАГС имела в виду. Возможно, что человек сделает действительно выбор.
Еще раз говорю, никакой двойственности. Вы четко должны обозначить все свои позиции. То есть, ну, вот именно вот этот расклад для тех, кто в позиции «я не такая, жду трамвая». Ну, это как-то надо так сказать, девочки, так как-то поднести, преподнести, да, человеку, чтобы он не думал, что вы там просто выделываетесь, выеживаетесь. Надо, чтобы человек понимал, что вы действительно не хотите ничего такого легкого. Опять же, если вы хотите просто легких отношений, вы тоже должны ему об этом сообщить. Потому что человек, возможно, надеется на серьезные отношения, а вы ему тут иллюзий тоже надарите, да, а потом... Так вот, чтобы разбитых сердец ни у кого не было, чтобы отношения начали развиваться, да, чтобы взаимодействия были ваши ясные и понятные, а не по луне. Ну и дайте мужчине все-таки самостоятельно. Девочки, меньше говорите, больше наблюдайте за мужчиной. Дайте ему проявиться по королю жезлов. Дайте. Пусть ухаживает, пусть стремится к чему-то, да, пусть горит вами, пусть действует как-то. Не надо форсировать события. Сохраняйте немножечко такое прохладное такое спокойствие. Не показывайте ему, что он вам понравился, допустим, сильно, да. В принципе, здесь есть все шансы у вас заполучить мужчину. Да, я сегодня опять, как обычно. Ну, я не я бы тогда, да, была, если бы я так не сделала. То есть всегда больше тема задана. Всегда больше. Я ж для вас. Поэтому здесь как бы два разных расклада, в принципе. Но я их, не знаю, как-то исхитрилась что-то в один запечатать. Все, девочки, всем пока. Пишите ваши комментарии, пожелания, какие бы вы раскладов хотели. Девочки, если я не делаю расклады, какие вы хотите, это значит, что я точно знаю на 1000000%, что эти расклады не пойдут. Я и так задолбалась уже от того, что мне YouTube носом тыкает. Этот контент не интересен вашим зрителям. Я же знаю, что вам интересно. Бывшие соперницы и бумеранги. 90-95%. И только 5 там, ну, максимально 10% процентам моих зрителей нужны расклады про что-то новое. Остальным они просто неинтересны. Как я так в эту мясорубку попала, я вообще не понимаю. Почему у меня большинство зрителей, которые хотят смотреть только про бывших или как бывших нахлобучила? За вас, из-за вас. Вообще ничего понять не могу. Не идут другие темы, девочки. Или я их плохо даю вам. Честно, мне напишите об этом. Или просто у нас вот такая энергетика на канале. Собралась только все о бывших. Представляете, а часики тикают, тикают и тикают. Уходит ваше время. Молодость, красота. А вы все ждете. Когда же там прилетит по полной программе бывшему, сопернице? Жить надо, девочки. Сегодня, здесь, сейчас. Всем пока. Всех обожаю вас. Пишите. Ну, не жадничайте на лайки, пожалуйста. Есть ваши лайки, есть канал. То есть он живет, он немножечко топает вперед. Нет ваших лайков, значит канала тоже нет. Надо ли говорить об этом? Я обычно не попрошайка, я обычно вас не прошу об этом. Очень редко, крайне редко. Комментарий, конечно, не каждый из вас напишет. Ну, лайк-то можно поставить. Если вы там хоть 10% полезной информации получили. Должна же быть какая-то обратная связь. Я так думаю. Все, всем пока.